Рада приветствовать вас на своем канале. С вами Евгения. Смотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит и что дверь открывает. Что стучит? Что стучит? Денежки стучат у вас тут. Прибыль, вознаграждение. Ну, вот то, что приходит к вам на регулярной основе. Что гремит? Что гремит? Что гремит? Вот дам у вас на пороге, да? Видите, тут с плохим самочувствием. Давайте по-другому. Как на вас отразится ее появление? Как на вас отразится ее появление? Ну, здесь момент, да, то, что вы можете оказать ей поддержку. Особенно, если вы являетесь специалистом. Врач вы, юрист. Понимаете? Здесь идет момент, по большому счету, да, решение проблемы, что гремит. Вот. Но даже если это касается вас, да, то вы эту проблему все равно решите, потому что идет момент мага, да. Это ведь карта виртуозности, это карта мастерства, деятельности, желания и воля к созиданию. Очень сильные два аркана, да, конечно, император. Проблемы есть, они и были, и есть, и будут, да. Главное найти подход к ним, да, и быстрое решение. Здесь идет момент быстрого решения какой-то либо проблемы, связанной с вами, или с вашей мамой или подругой. Это уже, как говорится, не важно. На пороге стоит. На пороге стоит. Что у вас на пороге стоит? Ой, как здорово. Солнышко у вас на пороге. Веселье, тепло, оптимизм и жизненные силы. Аркан хороший во всех сферах. Вот, и можно не докладывать, да. Прояснение тут какое-то идет, да, по большому счету, на пороге. Что-то вы для себя откроете, да. Как знаете, вот еще и туз мечей, Эврика, да. Это сила в чистом виде, победа, прорыв и ясность мышления. И что дверь открывает? Что дверь открывает? Четверка пентаклей. Ну, долг может вернуть, да? Может долг вернут. Что дверь открывает? Ну, вот алименщик, да? Не ждете? Король мечей, четверка пентаклей. Очень даже может быть, вот, что у вас дверь открывает. Причем достаточно быстро. Вот и карта, да, из прошлого. Шестерка кубков, да, летит кто-то, летит, да. Ну, может, долг, очень даже может быть, да, а также деньги от мужчины. Вот, и вот какая-то даже ваша радость. Ну, наконец-то, вернулась. Вернулась, все на круги своя. Вот. Появление короля, да, очень даже может быть. Вот такой у нас сегодня был небольшой расклад на ближайшее будущее. А я желаю вам счастья, здоровья и благополучия. Как приятно, что в раскладе выпало солнышко. До новых встреч!